Всем привет! Начиная наш новый визуальный разбор. Сегодня мы отправляемся в самое настоящее захватывающее исследовательское путешествие, причем прямо в бескрайний космос. Знаете, для этого нам даже не понадобятся ракеты или какие-то навороченные телескопы. Мы будем учиться читать самый грандиозный текст из всех существующих. Наша цель — разобраться, как превратить темное полотно над головой из хаотичной россыпи светящихся точек во что-то понятное, логичное и невероятно красивое. Поехали! «Звездное небо — великая книга природы». Звучит мощно, правда? И ведь на самом деле наблюдение за звездами — это никакая не сухая, сложная астрофизика, понятная только людям в белых халатах. Это скорее такой увлекательный процесс чтения, доступный каждому из нас. Каждое созвездие тут работает как отдельная глава, а каждая яркая звезда — как самое важное слово в этой древней книге. И мы будем открывать эти космические сокровища страница за страницей. Переходим к первой части. Чтение ночного неба. Подготовка для наблюдателей. Слушайте, любой уважающий себя исследователь прекрасно знает, перед тем, как открыть эту древнюю книгу, нужно как следует подготовиться. Чтобы все прошло идеально, важно соблюдать пару базовых правил. Во-первых, самые первые шаги в астрономии всегда лучше делать вместе со старшими или более опытными наставниками. Во-вторых, выбираем исключительно ясные вечера, облака нам ни к чему. Ну и в-третьих, это просто критически важно. Нужно уйти как можно дальше от ярких уличных фонарей. В этом деле темнота — наш лучший друг, 100%. И вот, оказавшись в этой самой спасительной темноте, нужно же как-то ориентироваться, верно? Тут на помощь приходят до смешного простые, но гениальные инструменты. Чтобы перемещаться по темным страницам неба, нам понадобится всего лишь атлас-определитель или карта звездного неба. А чтобы подсветить эту карту и не сбить адаптацию глаз к темноте, берем обычный фонарик. Все, идеальная и невероятно эффективная комбо. Итак, раздел 2. Космический компас. Навигация по звездам. Теперь, если поднять взгляд вверх, может показаться, что там сплошной хаос. Но нет, звезды — это буквально гигантский компас. Современные ученые взяли и очень аккуратно поделили весь этот массивный небесный свод ровно на 88 отдельных участков. Да, 88 созвездий. И каждый из них легко узнать по характерным фигурам, которые образуют самые яркие звездочки. Как это работает на практике? Давайте возьмем самый известный пример — ковш Большой Медведицы. Он служит таким массивным, фундаментальным якорем на небе. Сам ковш четко указывает направление на север, а его противоположная сторона помогает нам найти юг. Это самый базовый ориентир, но он работает просто безотказно. А вот если сравнить эти два знаменитых ковша, открывается классный механизм. Как мы уже выяснили, Большая Медведица дает общее направление. Но вот Малая Медведица с ее меньшим по размеру ковшом делает кое-что по-настоящему крутое. Прямо на самом конце ее ручки сидит полярная звезда, и она ювелирно, просто безупречно точно указывает строго на север. Раздел 3. Сокровища неба. Драгоценности космоса. Ну что, базу навигации мы освоили. Самое время сместить фокус и начать искать настоящие космические сокровища. Чтобы найти первую драгоценность, мы будем использовать другие созвездия просто как ступеньки. Например, созвездие Большой Пес. Оно очень удачно расположено прямо около легко узнаваемого созвездия Ориона. Так что как только мы находим Орион, сразу становится понятно, куда смотреть дальше. И что же скрывается в этом большом псе? Сириус. Это абсолютный чемпион по яркости, самая сияющая звезда во всем ночном небе, настоящий бриллиант нашей космической коллекции. Кстати, само ее древнее название переводится буквально как «блестящий». Честно говоря, трудно подобрать более точное слово. А теперь давайте плавно переведем воображаемую камеру нашего взгляда, отталкиваемся от того же Ориона, смотрим чуть вправо и немного выше. Бинго! Перед нами открывается следующее важное созвездие — Телец. И поверьте, этот участок звездного неба скрывает свои собственные совершенно потрясающие секреты. В самом сердце этого Тельца просто невозможно не заметить Альдебаран. Это потрясающе, насколько идеально древнее название этой звезды совпадает с тем, как она выглядит. Название переводится как «глаз быка». И именно так эта пылающая точка и смотрится на небесном полотне, как яркий пристальный глаз могучего животного. И, наконец, раздел 4. Главный тест на зрение. Скопление Плеяды. И это подводит нас к одному из самых изящных объектов. Звездное скопление Плеяды выглядит очень своеобразно. Визуально оно напоминает такой крошечный микроковшик.
который очень аккуратно спрятался внутри гигантского созвездия Тельца. Это невероятно тонкая структура на фоне больших звезд. Но у этого скопления есть просто сногсшибательная историческая фишка. Оказывается, этот крошечный ковшик веками служил естественным тестом на остроту зрения. Да-да, если присмотреться и четко разглядеть в этом скоплении 6 или 7 отдельных звезд, это значит, что со зрением все просто отлично. По сути, прямо у нас над головами висит абсолютно бесплатный природный кабинет офтальмолога. Ну вот, наш визуальный разбор подходит к концу. И после всего этого великолепия остается только один интригующий вопрос. Сколько звезд откроется взгляду на ночном небе сегодня? Теория у нас есть, навигация ясна, а сокровища уже ждут. Остается дело за малым. Дождаться ясного вечера, отойти подальше от городских огней и открыть эту великую книгу природы, чтобы прочитать ее самостоятельно. До новых встреч и отличных наблюдений!